С вами я, Весельчак Кирилла. Сегодня я сделал горелку вот такую. Набираем обратно 5 лайков и выходит новое видео. Сейчас мы подожгем эту горелку. Разгорается. Ого, она пошла гореть. Черный дым такой. Вот так вот он горит у нас. Сейчас хорошо разгорится, вынесем на улицу. Я пока весь ломаю лед. Лед сломали, горелка хорошо разгорелась. Ёшкин кот. Кто умеет так вот в огне делать? Оператор, сумеешь? Не зря. Давайте вынесем. О, ну-ка. Не тухнет, молодец. Давайте попробуем вынести ее на водичку. Плохо. Дырочек слабенький. Ох, он как дым там все полыхает. Ну-ка сними. Сними, он дым там внутри. Вот сюда вот сними. О, дымок там внутри полыхает. Вот такая вот у нас горелка получилась. Горит она неплохо. Сейчас попробуем на ней растопить снег. Сейчас кастрюля пускай. Ой, это нагреется немного. Кажется, сумку сейчас. Ох, она как быстро оттает. Все, растаяло. Сейчас попробуем побольше снега. Попробуем растопить вот сейчас вот столько вот снега у нас. Горелка плохо это горит почему-то. Или воска мало тут. Огонь горит. Кто держит голубей, кто любит голубей, ставьте лайки. Может быть, сегодня выйдет видео еще про голубей. А, чашечка поправильно нагрелась. Потрогай. Тут вот потрогай. Нагревается. Неси. Да. Ох, она как хорошо-то. Ах, она греет-то неплохо. Все, давайте мы ее тушим как-нибудь. Ну-ка, вода тепленькая. Трогай.